Тем не вот ситуация. Проблема в том, что украинский парламент подавляющим большинством голосов проголосовал за законопроект, который позволяет привлекать к уголовной ответственности за клевету. Причем не только журналистов, а обычных граждан. И для многих людей это возвращение в 30-е, в сталинские года в 30-е. Да? Потому что можно любого человека за анекдот, рассказанный на кухне, на самом деле привлечь за клевету. Именно поэтому это опасно. Все слова о том, что э, инициатор этого законопроекта его отозвал, остаются словами, пока парламент не примет решение отменить это голосование в первом чтении что такого решения нет. Ну, да. А когда э, во ожидается их заседание, нет? Да, да, посмотрим. Посмотрим, что они отменили э, по закону, это там я что я слышала, э, между прочим, в вашем телевидении, что он не имеет права. Он же да, э, это сама э, проект постановления, э, постановление, в котором просит, чтобы от, э, отобрали он это не может. Могут они все, кто не проголосовал сможет, за, проголосовать, чтобы его отменить все вместе. А он один такого а права один не, имеет. не имеет. Уже после того, как было проголосовано в законопроект в первом чтении, это невозможно. Значит, тогда они должны на это постановление, э, э, на постановление про, э, голосовать, да? Э, да. Да. Значит, в втором чтении тогда не должны они. Или могут они пускать, как вы ожидаете. Сказать. я ожидаете? Сложно... Я не знаю, да, я не знаю. Не знаете, По идее, будет. после международного давления. Накануне выборов они не должны были бы этого делать. Тем не менее, опасность такая все равно остается. А как вы считаете, субботакло этого оригинала депутата делать такое? Э, с... Сама Я думаю, такой желание, закон? желание контролировать журналистов не только на уровне средств массовой информации, но и практически физически каждого, чтобы была возможность угрожать каждому, и прежде всего в интернете, потому что если у телевидения или у телеканала можно забрать частоты, газету можно запретить печатать, то с интернетом бороться очень сложно. А этот закон позволил бы бороться с каждым, кто напишет в интернете, даже в комментариях к интернет статье свое мнение. Я понимаю. А как вы считаете, что президент Янукович поддержал и Азарова? сам? Я от партии региона, вот власть сама. Знала бы о том, что он готовится. этому самостоятельно это он, это Как он советник президента мог самостоятельно это сделать? Не мог. И фракция большинства у нас не голосует без одобрения в администрации президента. Поэтому, конечно, знал. Просто может быть не надеялся на то, что это вызовет некое сопротивление. Спасибо. Спасибо.